Сегодня мы приготовим потрясающий вкусный плов на природе в казане на костре. Поехали! Для приготовления плова нам понадобится рис 1 кг, курдючный жир, лук 200 грамм, морковь 400 грамм, баранина у меня 1,5 килограмма, по специям соль, зира, барбарис и головка чеснока. Разжигаем огонь, поехали! Заряжаем наш любимый, глубоко уважаемый казан. Из курдючного сала вытапливаем жир. Когда казан хорошо раскалился, обжариваем куски мяса до золотистой корочки. Помните, огонь под казаном должен быть умеренным, чтобы мясо прожарилось равномерно. Мясо обжарилось, закладываем лук. Обжариваем лук до золотистости минут 5. Затем добавляем морковь и обжариваем минут 5. Уже пошел вкусный аромат из казана. Добавляем зиру, растирая ее между ладоней, так ее аромат и вкус лучше раскроются. Морковь стала мягкой, добавляем воду. Начинаем готовить зирвак. Пробуем зирвак, добавляем соль по вкусу и накрываем крышкой, пускай протомится минут 40. Затем добавляем рис, аккуратно распределяя его по всему казану. Затем добавляем чеснок. Добавляем оставшуюся зиру и барбарис. Оставляем плов на тихом огне примерно на 25 минут. Через указанное время проверяем готовность риса. Если влаги еще много, добавляем угля и ждем полного испарения лишней жидкости. Ваш идеальный плов готов. Пусть эта трапеза подарит вам массу удовольствия и согревающих эмоций. Друзья, если вам понравился данный рецепт, ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии. Это вдохновляет меня на выпуск новых роликов.